Капитан. Чей мяч у меня в руках? Да. Да, быстро не получится. Еще на пару часов. Поменьше. А, 1-0.
1-2. Попал второй раз или нет? По-моему, нет. Один-два. Ноль 15. Ноль 30. Пятнадцать 30. По 30.
раз переходим. Третий раз уже, да? А? Третий раз переходите? Наконец-то, блядь! Ну, он опять туда улетел. Не-не-не, а там нету ничего? Нет.
По 15. Да.
Аут. Подаю. Можно без этого? Thank you.